Парни, привет! Ну что, за окном конкретная осень, и я сейчас собираюсь с Альфой поехать в последний, наверное, выезд в этом году и поставить ее на работе в стойло. А для чего? Для того, чтобы зимой было с ней кое-что поделать. Я уже кое-что закупил, кое-какие запчастинки, и некоторые из них вы даже уже увидите в следующих видео. Так что подписываемся. Будет интересное видео, я много чего не выкладывал еще. У меня есть много материалов технических, тестовых, которые я еще не выкладывал. Так что подписываемся, потому что никто меня почти из подписчиков не смотрит. Будут с Альфой еще видосики впереди, технические, с тюнингом в том числе, интересным. Вот, и некоторые запчасти я буду ставить этой зимой, потому что там довольно сложно ставить. И я не хотел терять время. Также, ребят, некоторые из вас, может быть, помнят, кто меня смотрел, я обещал какое-то видео про обкатку и масла со всякими там лабораторными тестами. Так вот, извините, но это видео я выпущу только тогда, когда у меня будет стабильные 1000 подписчиков. Да, небольшой стимул для вас, для меня, в том числе, смотря на пробег, после 6000 у меня будет еще дополнительная информация на эту тему. Но это все будет после 1000 подписчиков, ребята, не раньше. Я выкладывать это раньше не буду. Это небольшая мотивация для меня, для вас подписаться, а для меня, чтобы вы все-таки это сделали и было всем интересно. Потому что там будет очень интересная информация про масла и про саму обкатку. Так что давайте, активизируйтесь. А я сейчас запускаю Альфу, еду на работу, снимаю красивые кадры. Правда, сегодня солнца нет, но тем не менее какие-то кадры будут. И буду ставить ее уже, скажем так, на зимовку. Погнали! Погнали! Вот уёбок, конечно, типичный, блядь.
Так, ну что, парни, уже почти середина октября. Выдался единственный такой плюс-минус сухой и не супер холодный денечек. И это я использовал для того, чтобы привести Альфу на работу, где зимой буду с ней немножко ковыряться. Поскольку планирую сделать кое-какой тюнинг, уже кое-что закуплено для этого, как я сказал. Но эта модификация займет довольно много времени и некоторый подразбор этой части Альфы, чтобы Альфа еще поехала веселее, бодрее и выглядела получше. За этот сезон я проехал около 3000 километров. К Альфе вопросов никаких вообще нету. Она просто валит и все, делает все, что нужно. Даже несмотря на такой карбюратор, то, что это китайская такая вот простая игрушка на самом деле. Вот, ребята, будут дальше видосы, красивые покатушки и техничка, потому что у меня сняты некоторые видосы, некоторые уже даже видели некоторые фотографии на эту тему у меня во вкладке сообщества. Это все будет, все впереди, так что подписывайтесь, ребята, это будет интересный контент, особенно уникальный. И, как я сказал, видео про обкатку, про масла для Альфы я выложу только тогда, когда у меня будет стабильно 1000 подписчиков. Это такое вот небольшое мое условие, поскольку меня смотрят из вас там, процентов 10-20 подписчиков. Остальные все это так или иначе как-то попавшие сюда. Так что подписывайтесь. Видос про обкатку и масла будет, когда будет 1000 подписчиков. Там у меня много информации, в общем-то, аналитической, с анализом масел в лаборатории. Все это очень вполне себе будет довольно-таки научно, я бы сказал, обоснованно. Но это все впереди и будет не скоро. Потому что явно 1000 у меня наберется сильно не скоро. Так что Альфа радует. Очень жалко завершать сезон. Мне она очень нравится, даже несмотря на то, что это мопед. Мотоцикла у меня пока нет. Но она вполне себе заменяет мотоцикл. Конечно, по трассе на ней не поездишь, к сожалению. Но тем не менее. Свою функцию она выполняет. И она в этом плане очень крутая тачка. Так что, ребят, давайте подписывайтесь. Будут видосы, будут технички, будут красивые проезды. Когда много вас подпишется, будет очень интересное видео про масла, обкатку. Я много чего расскажу, много чего есть интересной информации на эту тему. Так что давайте, живите долго, процветайте, ездите аккуратно. Всем пока.